Все, я вас больше не трогаю. Сейчас, здесь просто, чтобы их не видно издалека. А только так, максимум. А там не влезают просто в объем. Ну, даже вот я пробежал. Сейчас разберемся. Я без концерта, поэтому, в принципе, только что все такое. Вперед назад мы сделали, но если там вот стоять, то неудобно будет. То есть только сбоку видно. Ну, ну, здесь еще и Ника, наверное, будет снимать. Вообще всех. Ну, вот она персональная будет снята. На Нику? Нет, для себя. Вот здесь. Ну, нет, твоих потом хватает, в принципе. Thank you.
просто от тебя спрятался. О! Древняя мудрость родится и вновь.
не покупаются, не покупаются. Доброе имя дала и любовь. Не покупаются, не покупаются. Доброе имя дала и любовь. Была песня, была так уже написана и на фильме «Буратино». Песенка «Тортилла» она называется. Не случайно мы ее выбрали, потому что на самом деле второе наше название, которым мы очень гордимся, которое нам дали, в общем-то, наши коллеги, товарищи, это театр песни. Но, конечно, еще надо заслужить, чтобы поставить свое название театр песни. Но мы стараемся, шаги уже сделали. У нас есть несколько спектаклей по Роберту Бёрнсу «Вечер в таверне» и по классикам 19 и 20 века, так с таким названием 19 век. Так что, как бы, театр – это наша любовь. Театр и песня, они всегда с нами. И песня, которую вы сейчас услышите, в общем-то, она и к нашим спектаклям очень подходит. И кроме того, это песня моего очень близкого, хорошего друга, к сожалению, которого нет больше с нами. Он погиб во время штурма Норд-Ост, ему был 31 год. Он перевел к этому моменту, перевел массу английских песен и американских, перевел мюзикл «Чикаго», вот, который до сих пор идет на московских сценах, и сочинил массу песен, которые живут до сих пор вместе с нами. Я очень рада, что Алена взяла свой репертуар песни Александра Карпова, или как он любился называть, Александр О. Карпов, потому что в душе он был ирландец. В стране с очень странным названием «Мать», которую и описать не беру. Среди ливан чая, рябины и берез, где вырос я русоволосый нос, живот мне да не живется, и рвется душа за порог. Туда, где ближе север, где Вельск и Клевер, где Бог и вечер до полов, бурлит в моих жилах ирландский задор, чудятся джиги и море простор, зеленый ковер изумрудных холмов, старинные саги и песни бордов, заставные кубки, верные трубки, когда-нибудь выпадет срок. Хоть в вот притуплен, я в дублин, притуплен, братов я им имею, братов. Так пойду же, найду, блин, дорогу в дублин, пойду, блин, найду, блин, найду. Меня встретят добрые кельты и вежливо так спросят от кельты. От кельты, от кельты, меня спросят кельты, а ежели ты кельт, пьешь ли эльты? Пусть пена из кружек стекает на стол, но в год дохожу я процентов на 100, и примет с почетом родную семью, продолжу я дальше дорогу свою. Кормить и поить меня будут ирландцы, выучит песням и танцам. А я обучу их во имя единства российскому гостеприимству. Так когда ж, когда, блин, далекий мой Дублин притуплен, когда, блин, туда, блин, туда, нет, хоть притуплен, я в Дублин притуплен. Михаил Щербаков, «Люди сухопутья».
Вокзал ненадолюдный, прощай мое детство.
улыбаться, чтобы не разминуться. И что сегодня для нас там станет горьким лекарством, успеть им по жизни. И чего мне стрематься, белой кошке в окрошке, парус надежды. Соль и они едят друг друга, когда им стоит.
следующая песня автора Ирины Богушевской. Суланич. Твои стада бегут вон на них по склонам гор, мой желанный. Поет трава в своих шелках, отправь блеск шального солнца. Thank you.
крылья сложил на перо для подушек. Бедный дровосек,
старший сын был ростом с пальчик. Как тебя унять? Спи, мой тихий, спи, мой мальчик. Я дурная мать. Да летают редко вести к нам.
Александра Карпова. Сейчас он живет в Москве, Игорь Белый, проводит концерты в клубе «Гипериот» в книжном магазине. Песня называется «Три котенка». У бабушки это было три котенка, три зверька, котята, не собачки. Но бабушки этого входили сторонкой, через выселки шли мимо водокачки. А мы шли мимо водокачки, обходили, как возможно. А мы шли через левое плечо, плевали осторожно. Зеленого цвета, как трава в апреле у калитки. Невольно косился, пропадал до рассвета, иногда умел играть на скрипке. Ай, вы умел играть на скрипке полнолунными ночами. Ай, вы безлунными ночами ничего не замечали. Ай, вы накрапывал дождик, облака в обиде, на безветрие склывали солнце. Второго котенка так никто и не видел, его бабушка прятала в колодце. Ай, вы в пустом колодце на отшибе темном и глубоком. Ай, вы единственным оттуда он подмигивал мне оком. Ай, вы, я помню, лето месяц на ограде, стук сапог военных через сени. Третьего не разрешали гладить по субботам или воскресеньям. Ай, вы не давали гладить по пушистой шерсти мягким нитям. Ай, вы так плохо помню бабушку, я этого извините. Ай, вы, ай, вы, ай, вы, были тогда.
Болтают, что
вернуться назад. Значит, песня называется «Холода». Она, значит, слова ее написаны поэтом Владимиром Павлиновым, который канул бы, наверное, в безвестность, если бы автор Александр Басин не написал музыку. Такое бывает. То есть при жизни он был геологом, не профессиональным поэтом. При жизни один только сборник вышел под названием «Общежитие». Вот. И на его стихи два автора написали вот две песни, которые в быту авторской песни вот ходят. И таким образом мы его знаем. Но на самом деле его четверостишие знает абсолютно вся страна. Вытранное из стихотворения, вставленное в стихотворение другого автора, из него сделали шлягер. «Вижу тень наискосок, рыжий берег с полоском моста». Да? Только у него было «режут тени наискосок, рыжий берег с вот вытрали одно четверостишие, вставили слова другого автора, и таким образом, то есть мы не знаем его имени. А это песня про войну. Действительно, он в детстве пережил эвакуацию. Все правда. Да. Знаете, мы хотели бы сказать большое спасибо ребятам из Калуги, которые провели вот это мероприятие в Масленицу. Но, к сожалению, нужно уезжать, поэтому, ребята из МЖДО, спускайтесь скорее вниз. Какая дождь.
Сходятся снежные холмы, и ночи нет конца. Эвакуированы мы, и нет у нас отца. Забыл я дома хватский наш покой. Сейчас вот такая вся в огне, а потом мы врач, Курик и Ващенко сами. Ну и Юля украинская.